ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Совсем недавно на Оплеснина появился новый пешеходный переход, чуть не доезжая до перекрестка Оплеснина-40 Ранее он был почти здесь же, только за перекрестком на автобусной остановке. Располагался пешеходник на искусственной неровности, и тут на тебе и неровность ликвидировали, и знаки пешеходного перехода убрали. Как пояснили в местном ГИБДД, с 2014 года они просили горадминистрацию перенести объект. Причина не положена тут. Согласно ГОСТов, требованиям ГОСТа, нельзя совмещать искусственную неровность и автобусную остановку. Поэтому было принято решение о демонтаже искусственной неровности и о переносе самого пешеходного перехода чуть-чуть правее, то есть с другой стороны перекрестка. Казалось бы, рядовое городское событие, но не для всех. Роман Хакимзянов, известный в Ухте борец за хорошие дороги, вспоминает 2012 год. Тогда он познакомился с документами по госконтракту. В его рамках во время капитального ремонта улицы Оплеснина в 2011 году были установлены 3 искусственные неровности, в том числе и ныне исчезнувшая. Сумма локальной сметы составила почти 2 миллиона рублей, а непосредственно этого лежачего полицейского примерно миллион, как посчитал общественник. Вопрос, что не так? Получается, что вот сначала заплатили деньги, в нарушении ГОСТа положили, сейчас решили срезать, перенести. Вопрос у меня теперь, за чей счет банкет будет? Я подозреваю, что будет опять за счет муниципалитета нашего. Муниципалитет заплатил за косяки, а потом он за свой же счет через несколько лет их исправляет. Собственно, тут будет ровно та же ситуация, ничего не поменялось. Я на 100% уверен, что подрядчик ничего делать не будет. Ну а что, если заказчик подписал госконтракт и все сметы подписаны, все уже согласовано, столько лет прошло, что бы еще раз денег не попилить на этом деле. Ожидается, что в будущем поставят 2 искусственные неровности. Одну до пешеходного перехода, вторую после, чуть дальше автобусной остановки. Правда, сотрудники магазина неподалеку настаивают, здесь еще нужно освещение, потому что водители просто не видят людей. Днем тоже не так все просто. На сегодня и водители, и пешеходы еще путаются, не привыкли. Кто-то переходит на старом месте, другие более внимательны. Впрочем, ошибиться и нетрудно, ведь на месте старой искусственной неровности оставили часть пешеходной разметки. Здесь наоборот, знаки-то поставили, а вот разметки никакой нет. Однако на дворе осень, явно не сезон для ремонтных работ, а значит, скорее всего, все отложится до весны-лета 2017 года. А пока как есть.